Оль, здравствуй. Здравствуйте. Хочу спросить. В последнее время воспринимаю так информацию, даже вот сейчас, например, про осознанность, да, говорится, что вот если человек еще не готов к этому, то, значит, еще не наигрался. Вот. Но мне кажется, это относится не только к осознанности, а вообще ко всему. Если рассматривать, или я ошибаюсь. А что ты подразумеваешь под всем? Я не имею в виду всем. Например, вот здоровье, да, там, или там, процветание, там, или еще что-то. То есть вот. Да, то, что если в жизнь человека что-то не приходит, значит, есть внутреннее сопротивление этому. Да, вот, собственно, про сопротивление был вопрос. Да, действительно так. Потому что жизнь, она, в принципе, наполнена. И она абсолютно направлена к вам, чтобы сделать вас счастливыми. Вот. И если вы чувствуете перекос какого-то аспекта вашей жизни, который у вас нет, это говорит о том, что вы сами уже просто закрыты. То есть просто позволить себе. Да, разрешить и открыться. Но опять же, здесь такой вопрос, то что как часто, как правило, часто такие вещи, они все в подсознании прячутся. И тут мало просто сказать, что позволить себе, это так, поиздеваться над человеком. Потому что человек не видит причины истины. Когда это на подсознании, он не осознает причины, что мешает. Вот. И здесь, опять же, что может являться самым лучшим, это просто нахождение в этом настоящем осознанности. И именно здесь как раз и будет та точка, которая решает все подсознательные проблемы. Это первое. А второе – это осознание того, что все, что вам нужно для счастья, у вас уже есть. И только ум всегда придумывает какие-то предлоги, а чего у меня еще нет, чего мне нужно, чтобы уже наконец-то позволить себе быть счастливой. Понимаешь? И вот здесь мы начинаем думать, а что мы себе не позволяем, что мы не впускаем в свою жизнь и так далее. В то время, когда для счастья у нас все есть у всех уже всегда. Почему так говорится? Потому что в действительности для счастья ничего и не нужно человеку. В действительности для счастья нужно всего лишь отпустить все эти ненужные концепции, которые только делают человека несчастным. Вот и все. И когда вы отпускаете все эти концепции, тогда в вашу жизнь приходит наполненность настоящая, в котором вы как раз и распознаете вот это вот счастье. И уже вслед за этой открытостью в жизни, когда вы абсолютно выражаете внутренне ощущаете абсолютное доверие к жизни, вот именно здесь уже жизнь может и внешне более дополнить вашу жизнь. Но не нужно цепляться за осознанность и так далее для того, чтобы жизнь вам что-то дала. Вот. Потому что нужно понимать, что всегда вот эта целостность только внутри. И, в принципе, изначально уже для ощущения вот этой вот удовлетворенности уже у человека все есть. И любые рассуждения на эту тему, точно так же, как, например, мне для полного счастья нужно просветление. И все. И
все, и человек себя обрекает на просто вот это вот постоянное чувство неудовлетворенности, пока он не достигнет вот этого вот просветления. Вот это и есть ловушка ума. Таким образом они действуют. А как вы можете достичь просветления, если вы сами себе, сами же и отталкиваете его? Вот эта вот концепция, что мне нужно это достичь, чтобы быть счастливым. Здесь вот такой вот клубок. Если вы хотите, чтобы жизнь открылась в вас, вы должны как бы полюбить все как есть, не пытаться это исправить, не пытаться за что-то цепляться, к чему-то прийти для того, чтобы быть счастливым. Вот когда вы сами примете эту жизнь такую, какая она есть, раскроетесь уже наконец-то, расслабитесь, вот именно тогда вы станете этим самим наблюдением, а не наблюдателем, который хочет просветления. Вот именно когда вы станете этим наблюдением в полном принятии жизни, вот тогда вами уже и смогут осознаться какие-то глубокие слои сознания.